Всем привет, дорогие друзья, с вами Матон, и сегодня мы играем в Minecraft 1.7.2 на одном из серверов. Я не знаю, что это за сервер, не знаю, что он вообще из себя представляет. Так, старт. Ага, кит-старт такой. Бонус есть. Бонус. Бонуса нету. Так, может, на спавне показаны какие-то из кит-стартера. Зомби. Вот тут есть кровь. Так. Часы. Такой красивый спаун тут. Я правда говорю, я только что зашел. Я вообще не знаю, что это за сервак и что тут да как. Тут сейчас очень мало человек. Я не знаю почему, может просто сервак такой. Так, у нас 10 тысяч рублей, так, отлично. Jobs join miner. Работа минер. Может по-русски надо писать. Так. Тогда попробуем так. Все, я устроил шахтера. Так, и что у нас тут есть? Тут у нас какие-то порталы, варп, игры, стрельбище. Давайте посмотрим, что это такое. Варп, стрельбище, варп-лук, отлично. Стреляй из этого. Ага, мне нужен мой лук, и выпадают эмеральды. Да. Выпадают эмеральды, и что тут у нас еще есть? Ну, тут все одно, и так, я не знаю, куда там надо попасть, но ладно. Пошлите дальше. Нам нужно выбраться в какой-нибудь лес, темный лес, снежный биом. Давайте вот в этот вот лес. Что с ним? Сервак, что ли, лаганул? Этот портал никуда не ведет. Глиняный биом. Глиняный биом. Нет, я не хочу жить в глиняном биоме, он мне даже не нравится никак. Так, Эндермир, лес бабушки. Чё? Ага, я понял. Ну давайте что ж, поселимся в этом лесу. У нас есть броня, есть пузырьки опыта, есть нубские ботинки, есть 2 сундука. Ну и вот вы видите, что у нас есть. Давайте переработаем доски. Возьмем меч в руки и пойдем искать себе место для поселения. Так. Да, с новой версией 1.7.2 добавили новые биомы, но они как бы никаких изменений не дают, новых блоков не дают, есть глиняные блоки, и все вроде, я больше не знаю. Я уже давно не играл в Майнкрафт, смотрите, какое красивое место, я его забросил и больше не играл, но сейчас что-то захотелось записать, не знаю, получится ли у меня или нет. Последний раз я Майнкрафт записывал, не знаю, может полгода назад. Дерево вообще отлично. Ой, дерево, место. О, да, детка. Оно рубится. Как это красиво. Как же красиво оно рубится. Так, сейчас, подождите. Почему у нас так быстро кончилась еда? Это очень плохо. Смотрите, тут лава, барашки. Вообще красивое место. Ах ты ж, блин. Надо поломать эти деревья, чтобы у меня было место, где построиться. И, конечно же, чтобы была еда. Ну, что-то оно не красиво, я думал. Смотрите, сколько дерева, сколько яблок. Блин, все, я заживу. Я зажил, я буду продолжать.
Так, что-то я приболел, что ли. Так, ну ростки нам не нужны. У нас тут будет дом. Я думаю, дом лучше построить вот в этом вот месте, потому что это очень красивое место, красивый вид из окон. Да, я хотела вам еще сказать, то, что в 1.7.2 добавили, чтобы сделали так, чтобы мобов было больше, да, и их реально стало больше по ночам. И сейчас вообще очень опасно ходить, потому что мобов до талого. Ну, жесть, короче. Так, ну дерева у нас много, мы можем позволить себе дом большой. Сразу говорю, я не умею строить красивые дома, так что я сейчас какое-нибудь говно построю. Иди, дерево. Иди, пожалуйста. Идите, пожалуйста. Я вас потом соберу, только, пожалуйста, не сейчас. Ну, вот такой домик. Даже не знаю, назвать это домом даже фигово. Нет, давайте построим хотя бы нормальный дом там, двухэтажный. Так, все, продолжаю. И посмотрите, сколько же тут дерева. И оно еще плюс состакалось. Я тут уже срубил эту фигню. Сейчас мы это все соберем. Это все наше добро. Сейчас в основном пошли серваки вот с таким вот, с такой вот трубкой дерева. 6, 7, 8, 9, 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три. Ай, листва, уйди. Короче, понятно. Я сбился со счету. Так, все. У нас такой домик. Не знаю, получится ли он у нас красивый. Но я на красоту не хочу долго заморачиваться. Да, что это за листва такая настырная? Так, я сейчас построю там еще потом балки и сделаю потом еще окна. И не знаю, что у нас потом из этого выйдет. Добавили бы в Майнкрафте такую небольшую вещь, чтобы если у дерева срубить листву, она потом еще разрастется, и это придало бы Майнкрафту реалистичность в плане того, что по мелочам. Вот так. Ну что ж, я построю какой-то говнодом, не знаю. Что это вообще такое? Мне кажется, давайте мы его убольшим на один блок, потому что это не годится никуда. Дерево у нас есть. Дерева нам хватит. Так, нет, ты мне не нужен. Давно не строю дома, не знаю вообще. Давайте я, наверное, тут все приготовлю, а потом с вами уже будем делать все такое более важное. Так, ну что ж, я более-менее подготовил наш дом к постройке. И сейчас мы отправимся за песком, чтобы сделать окна. Меня уже достали эти лучники. Скелет, отстань. Где у нас там песок, вон я вижу. Сколько же тут барашек-то, а? Сколько же могу кровати это сделать, а? И не только их, с новой этой версией я больше могу сделать. Не только одни кровати. У нас камень есть? Ага, да, у нас есть камень.
чтобы сделать печечку. Эпана. Лаги. Окей. Мне должны давать деньги за эту куплю. Так, я извиняюсь. Наверное, только камни нужно рубить, а потом мы закупимся уже. У нас будут алмазики и многое другое. Так, сколько у нас песка? 45 штук. Это когда мы успели, сука, набрать. Окей, гриб. Гриб, давайте посмотрим. Расти, чтобы ты под деревом растешь, да. Все-таки не забыл ничего о майне. Ага, у нас есть верстак. А то я уже хотела верстак делать. Так, и у нас есть одна печка, но нам надо еще две, чтобы быстро процесс шел. Ой, зря. Печки стакаются. Это они раньше стакались или я просто забыл? Да уйди ты, пожалуйста, мне надо быстрее дверь делать. Быстрее, быстрее, печки, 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 печки. Печки, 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 печки. Мне уже показалось, там крипер идет. У нас нет угля, но у нас есть кое-что другое. Так. Окей, нам бы еще одну печку. Чтобы уже все по чесноку было, и чтобы у нас было все поудобнее. Так, тут делается... Наверное, надо поменьше песка тратить. Ой, дерево, потому что что-то я зажрался уже. Ой. Крепенка. А, ты не взрывай. О, отлично. Это я понимаю. Круто. Нам надо похавать, пока мы не начали вздыхать. Пока у нас делаются стекла, я сделала дверь, чтобы мы могли спокойно входить. А потом, наверное, уже поменяю на железо. Да вы достали крипера. Хорошо, что ты ничего не можешь мне сделать. Теперь из тебя голова не выпала, ну ладно. Может, надо в голову целиться. Тогда долбанет. Надо у нас есть стекло, и я этого, конечно, не заметил. Я слепой. Что-то тут есть. Да, у нас есть какие-то там зелья. Есть зелье опыта. Это тоже неплохо. Так. Сейчас мы заставим все окнами и будет безопасно. Еще крышу надо сделать. Окей. Я, наверное, двухэтажный дом не буду делать, потому что зачем мне 2 этажа? Я и на одном поживу спокойно. Так. И как раз вообще отлично. Так, тут стекло заберем. Тут стекло заберем, тут стекло и вот здесь стекло. И у нас есть еще 2 сундука, которые мы можем поставить вот сюда. Заприватить я забыл заприватить. Для начала нам нужно стекло поставить, а потом уже приватить. Нет, для начала нам пока что надо еще крышу сделать, а потом уже приватить. Сейчас я у себя уберусь в инвентаре, потому что я так играть не могу. Есть кроватка еще. Да, я уже давно на серверах не играл, я забыл, что надо еще поставить set home. И многое другое, блин. Так. Чтобы мне поудобнее было. Камень. Все.
теперь все отлично. Ладно, дом поставить. Нет, это будет для голов. Все отлично. Сделаем сейчас у нас крышу по-быстренькому. Еще день не наступает вроде. Ну, сейчас я, наверное, сделаю крышу и уже вернусь. Так, и последний штрих, и все. Угу. Так, так. И все, крыша у нас готова. Ага. Так, тут соберем и выкинем это. Все, мы это выбросили. Пускай паук наслаждается. Ну, у меня как быстро сломалась лопата. Ой, лопата, что я говорю. Топорик. Мне кажется, за одно дерево урона наносится больше, типа. Ага, срубил одно и бери как за два. Я могу дома выращивать? Я не могу их дома выращивать. Сколько же тут много овец? Не лезьте лучше ко мне. Ко мне не надо лезть. Ко мне лучше не лезть. Стрел нафармили, ладно. О, откуда тут дерево? Окей. Соберем его. Что-то как-то долго. Ночью идет. Ну что ж, мы сейчас заприватим. Так, бери палку. Нам нужно... че я туплю? Надо уже без палки ладно. Ага. Что, правда? Правда, да? Вы не шутите? Я надеюсь, тут можно приводить? Да, тут можно приводить. Так. Давайте сделаем территорию побольше. Вот, например, эту гору отметим. Курицы не эти трогать не буду. Да сколько вас тут, а? Так, мы... Нет! Что это было сейчас? Нет, голову зомби дай. Нету. Скелет, дай свою голову. Ты должен. Мне крипер дал свою голову. Все, я буду... Ох, смотрите, какой крипер. Теперь буду им ходить. Да достали, вот про что я говорил. Как много мобов под утро находили тут, натоптали мне. Вот так отметим. Еще. Я не поставил хом! Я не поставил хом! Я могу ТП, я не могу на ТП. Блин, где телепорты были? Где они? Быстрей! Где-то были телепорты, я их помню. Где-то фигня, где телепорты. Запривать он называется. Не посмотрел на хп, спрыгнул вниз. Победитель по жизни. Быстрее. Так, мы продолжаем. Быстрее нам надо добежать. Где тут лес? Эндер. Да, вот. Давай. Я вроде пошел в эту сторону. Твою мать, да что ж такое-то, а? Куда я вообще шел? Кто помнит?
Куда-то я в эту сторону шел. Вон мой дом. Отлично, отлично. Так надо быстрее вещи забрать. Я надеюсь, тут мусор не очищается. А я еще хавать хочу, я даже бежать не могу. Домик, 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 любименький мой домик. Вон мой лопат. Мои вещи, да, они остались. Тут просто алмазка была еще и голова крепенка. Одевайся. Она не хочет. Надо быстренько заприватить. А нам еще надо покушать. Все, отлично. Быстрее. Ну, торопиться уже некуда. И почему-то у меня комп гудит. Может, то, что он работал всю ночь. Внимание, выброшено будет через 20 минут. Стойте, а почему... что за беспредел? Я же отметил. Я же отметил. Вот вторая точка. Понятно. Ну, я еще достижение получу. Хоть что-то хорошее в этой серии. Так. Что за х? Окей. Ты чё, охерел, а? Вторая точка была указана. Первая точка была. Я понял. Я понял суть этого большого дряхлого говна. Первая точка указана. Сейчас будет вторая точка указана. Вторая точка. Быстрей! Беги, Форест. Камень. Так, я первую дать ничего. Вторая. РГ клаем. Да, все. Ага, конечно, надо еще хому написать. А тут есть приваты. Нету приват. Почему тут нету привата? Да, тут какие-то плагины были установлены. Так, ну ладно, я думаю, на этом нам уже можно закончить. С вами был Нафаня. Не смотрите на мой ник, просто у меня нет лицензии, она была, но там гудит КамАЗ. Да, там только что гудел КамАЗ, вы это 100 пудов слышали. Не смотрите, говорю, на мой ник, потому что у меня нет лицензии. Она была, но я потерял свой логин и пароль. Да, я точно победитель по жизни. Но на моем канале вы можете увидеть как бы геймплей на Battlefield, на Call of Duty Black Ops 2 на мультиплеер. И тогда мне очень повезло, я выбил ключ в Origin за 100 рублей. И это очень круто. Ну, с вами был Нафаня. Подписывайся на канал, если вам понравилось мое видео. Если вам понравилось мое видео, ставьте лайки свои. Заходите на сервер, поиграем вместе, потому что одному мне будет скучно. Да. Я того приучу. Конечно. Я того. Знаете, что я с ним сделаю? Знаете? Я забыл это слово. Приучу.
Да, я приучу его. Да, все. И, короче, да, с вами был Нафаня. Ставьте лайки. Всем удачи.